Ну, конечно, настроение после вчерашней игры было получше, хотя когда поражение два очка, оно не совсем радует. Но радовала игра, радовало то, что мы, болельщики, подходили, поддерживали и говорили хорошие слова. Вот Что сказать по сегодняшней игре? Ну, если так по статистике, то Алина Ягупова растет, добавляет. Это уже не та Алина, которая была в прошлом году, позапрошлом. Она может делать все на площадке и разрешается. Играет она очень результативно. К сожалению, нет у нас в команде игрока, которые справились с ней. Ну и сегодня очень хорошую игру показала Лена Жержерутна. Сказать, что мы были не готовы к сегодняшней игре, я не могу сказать. Я думаю, что мы будем делать выводы по сегодняшней, потому что готовились играли только на победу не получилось наверное еще не доросли до того уровня будем стараться вам готовиться и радовать своих болельщиков в принципе хватит когда победим побольше.